На Совете депутатов Щербинки, состоявшемся 26 декабря, присутствовал префект ТИНАУ Дмитрий Набокин и действующий глава города Олег Жишко. Главный вопрос повестки дня заключался в принятии бюджета. Но еще до утверждения главного финансового документа города слово взял префект ТИНАУ. Он сообщил собравшимся, что к нему обратился глава города Олег Жишко с просьбой поддержать его решение о досрочном прекращении полномочий в связи с переходом на другую работу. На мой взгляд, это абсолютно поступок адекватный, понятный, мне как руководителю понятный, поскольку в ситуации, когда руководитель власти исполняет обязанности, наверное, городу трудно жить. Все-таки определенность у всех должна быть. Понятно, что семью кормить и вообще всякие обязательства перед близкими нести, особенно для мужчины, это очень важно. Олег Владимирович нашел такое место, и я думаю, что в дальнейшем у него все в жизни сложится благополучно. Я, в общем, с благодарностью к этому решению хотел бы просить вас сегодня рассмотреть это заявление. Олег Жишко зачитал заявление с просьбой о досрочном прекращении полномочий в связи с отставкой по собственному желанию и переходом на другую работу. Мне поступило предложение, очень хорошее предложение. И после 15-го будет, я вам всем расскажу, когда будет назначение. И я думаю, что я на новой работе принесу больше пользы и себе, и тем людям, с кем я буду работать, и родине своей, которую очень люблю. А думаю, в городе созданы благодаря вам и прошлому Совету депутатов, и главе, все условия, сегодня вектор заданы во всех направлениях. Депутаты единогласно проголосовали за досрочную отставку Олега Жишко. В соответствии с уставом Щербинки главу города избирают народные избранники из состава Совета депутатов открытым голосованием. Предлагаю на должность главы города председателя Совета Цыганкова Александра Викторовича. Мы все знаем его давно, знаем его профессионализм, спокойное ведение наших дел, он знает проблемы города. Я думаю, это будет достойная кандидатура. На пост главы города единогласно был избран председатель Совета депутатов Александр Цыганков. Очень это приятно, очень ответственно. Я сейчас присягу не буду принимать, но вы меня давно все знаете, я постараюсь оправдать надежды жителей, оправдать доверие депутатов и сделать все самое лучшее для нашего родного города, городского округа Щербинка в городе Москве. Согласно поправок к уставу Щербинки от 18 июня 2013 года, депутаты должны выбрать еще одного руководителя – главу администрации городского округа Щербинки. Сделать это в течение 2 месяцев предстоит конкурсной комиссии, в состав которой решением депутатов вошли Александр Цыганков, Марина Старкова, Наталья Исаева, Николай Нилов, Галина Алиреза Мирхасейн, Александр Северин. Временно сроком на 2 месяца исполнять полномочия главы администрации будет Дания Андрецова, которую жители Щербинки хорошо знают как заместителя главы города по строительству, архитектуре и дорожному хозяйству. Спасибо за доверие. Надеюсь на вашу поддержку. Бюджет города на 2014 год народные избранники приняли единогласно. По доходам он составит 360 миллионов, по расходам – 415 миллионов. В 2014 году в бюджет заложена статья, по которой можно будет оказать материальную помощь погорельцам. Поправки наверняка будут вноситься и в течение всего следующего года. Рассмотрели на заседании и еще один вопрос – как решить проблемы в гарнизоне Астафьева. Проблемы, возникшие там после работ, проделанных компанией НК Инвест. Новый руководитель пообещал депутатам, что приложит все усилия для ликвидации последствий. Следующее заседание Совета депутатов состоится предположительно 14 января.